Все уже нарожали. Не рожается мне одной. Прости, пожалуйста, мама, я отложу на потом пеленки, бессонные ночи и крики в гулкой тиши. Внутренний голос шепчет: не спеши, не спеши, не спеши. Я правда хочу детей, мама, но разве что не сейчас. Сама попиваю сладчайший несквик, в свитере затаясь. В крепости из пуховых подушек пою нестареющий сплин. Собираюсь гулять до полуночи, косы прошу заплети. Обожженным огнем хвостом задевает окошко голубь. Угрожает стальным пером сквозь стекло моих сизых комнат. Закрываюсь на три замка, убираюсь в берлоге нервно. Гулкий град, голубая тоска, стали ближе и пол, и стены. Закурить бы, да не курю. У кого-то сегодня праздник, мысли томно идут ко дну. День одет в разноцветный ватник, подопру табуреткой дверь, разложусь на тахте пластом. Мне грозит из окна и теперь белый голубь с рыжим хвостом. Спасибо. Мне снился сон, я снова Салтыкова. Мне завтра в школу, но без рюкзака. Прописки нет, нет паспорта и крова. Я поэт, и вяжется строка. Асфальт податливо вбирает холод. Больница справа, слева карусель, по крыше металлу голубиный топот. В мозгах назойливый припев засел. В руках заложен миксидол и шпоры. Спектакль кончен, снова на мели. Луна молчит сквозь бархатистость шторы. Потухла лампа, врут календари. И каждый выдох у тебя в стихи, и каждый выдох будто бы последний, а в паспорте визиточный архив, в трамвае жизни кредо безбилетник. То был алтарь, а может эшафот, нести дары или сразу душу в жертву. Жизнь наизнанку, все наоборот, и вой машин, и слезы, все по ветру, шагай, дыши. Используй ИВЛ, попробуй жить, как пишешь в текстах. Сегодня ты заметно постарел, душа и сердце точно не на месте. Над их и ее расставлены все точки. Всем больно, все закономерно. Лимит на ожидание просрочен. Братишка-заяц не боится терний. Спасибо, Ванечка. Гулкое одиночество, мятные сигареты, будто бы пересмотрены все до дырки на ленты, снова крутятся сутки между вчера и завтра. Чиркаю слово «хватит» белым мелком на асфальте, слезоточивые песенки в стареньком CD-плеере, нега меладзе тленное давнее чувство навеяло, лето Измайлова, белки, старым маршрутом к озеру. В рекомендациях видео новый сюжетик не Познера. Дыры в дорогах прежние, люди, по сути, тоже. Сравнивать с нулевыми, впрочем, себе дороже. Как и в начале века пруд разлит лебедянский. Кончились сигареты, рифмы вторят пространству. Спасибо. Тишина, не слышно ни звука, только эхо темных пустот дребезжа донесется до слуха. Низкий нервный протяжный фагот, знак, что нужно прижать свои лапки и свернуться потуже в клубок, сохранить свои мысли украдкой, тайны все запереть на замок. Если пискнешь, откусит голову, раздраконит на щепочке плоть. Страх примерский, скупой уголовник. Его хобби рассудки колоть, как моллюсков. Но он не выдра, он не милый, он страшный тиран.
из меня он все светлое вынул. Его кредо, террор и обман. Иду по пустынным улицам с детства знакомого города. Не знаю фильмов Кустурицы, зелено было молодо. Не знаю и нынче, каюсь, но видела Бертолуччи. Знаю, что нет Санта-Клауса, вселенная еще не изучена. Тихо в парке троллейбусном люди строгают ночами. Вера — сплошные ребусы, слово было в начале. Слушаюсь маму и мужа, психолог раз в две недели. Может быть, тело бездушно? Узнаем в конце, на деле. Сегодня будет сегодня, завтра наступит завтра. Код заключен исходный внутри 25-го кадра. Спасибо тем, кто не наполовину. Кто дышит правдой в омут с головой, я сердце перед ними выну и размажу колючей булавой, отдам имущество адептам той истины, что вне времен, и стану робкой их студентом, пока дышу, пока живем, не буду есть и буду им молиться, пока не станет виден мой скелет, я принесу им в жертву все, что снится, вот только жалко, что их нет. У меня на балконе сад, я разбила его сама, полюбила встречать закат, это больше не проза, мам. Позабыла друзей и блеф, разорвала рушник, орок, я как серый облезлый лев, прячу голову в тень осок, стойко держится на окне тени вычурных панорам. Звуки робко летят ко мне, трансформируясь в стоны рам, так что даже дрожит стекло, и мой сад забоялся стен. Время темной водой стекло, и, конечно же, я вместе с тем. Беспонтовые серые будни и по кругу замшелые песни. Холода причиняют простуды, небосвод ноября дико бесит. Повторение по старой спирали всех сюжетов, надежд и падений. Повторяю как мантру, схерали. Повторяются утро и день и выворачивают наизнанку андеграунд, тусовки и клубы. Наваждение ставит шарманку нескончаемой эры Ютуба. Разложение морали и веры. Поворот, безусловно, не новый. И плывешь, разможжен и растерян, по течению, как листик кленовый. Темнела ночь под одеялом, горела лишь луна и знала законы Ома или Гука, сильнее пресс, сильнее мука, сильнее тишки, громче мысли, чем больше соли, больше жизни, чем меньше сахара, тем слаще. Припев лишь пишешь настоящим, сосед стучит по батарее, которая уже не греет в апреле, мае, и послякоть тетрадь, достать чернил и плакать, и заржавели струны сердца, стучат басами килогерца в ушах и даже в диафрагме, между умом и сердцем драка. Туманный смысл в перспективы, Катрена всеми, то от силы. Куплеты таяли в карманах, в душе латая светом раны. А на окошке с патифилом, на даче сладкая малина, тусовки лучшие в клуб-клубе, а хали-гали, а пара-трупер. И в плейлисте так много песен, мир семи нот не так уж тесен. Дочь самурая, будь серьезна, пой мне еще, пока не поздно. Следующее стихотворение будет предпоследним, и оно посвящается моей собаке, которой с нами уже нет. Гере. Я хочу пахнуть псиной, ходить в грязной куртке, всей слюнях и земле,
вытирать твои лапы, пробираться неявными тропами на прогулке, слышать писк под столом наивный и слабый, чтобы ты не грустила и не болела, ругалась на маленьких глупых шавах. Где же ты, моя Гера? Кто теперь украдет, забавляясь, тапок? Кто теперь будет строить кошек и Зевса, клацать мерно когтями по ламинату, охранять всю семью от сомнений и бесов? Понедельник, 2 январь. Запомнила дату. И последнее на сегодня. А я люблю тебя, как звезды любят море, как любит берег ласковый прибой, и как сказала в ЗАГСе, в радости и в горе, навеки навсегда ты только мой, и я твоя. И мне не страшно, нет сомнений, сверну все трудности в бараний рог, отвечу «да» всегда, без промедлений. Пусть кто-то до меня, возможно, и не смог, ведь я люблю тебя, как травы любят ветер. И как журавль бьет свое гнездо, я сотворю для нас прекраснейший на свете наш рай, наш космос, наш уютный дом. Ведь я люблю тебя, как паруса и волны, как дождь и солнце, радугу и горы, рожденные из сил любви и молний. Ты как Эпиметей, а я твоя Пандора. Спасибо, Джао Дава, самый лучший!